Virgin, ее пилот Тима Глок, сейчас уже в болиде. Забрала шлем опущена. Сняты термочехлы с резины. Мотор заведен. И следом за своим механиком вырывается болид. Версия Маруси Virgin. Тима Глок, последний из трех команд Формулы-1, присутствующие здесь, в Сочи, сейчас проходят свою квалификацию. Его второе появление на этой трассе. Вновь на жесткой дождевой резине. Какие-то регулировки были изменены. Но, тем не менее, не рискует с первого же раза он пустить машину в управляемый занос, в разворот. Там на углу Морского переулка и улицы Орджоникидзе, с самой дальней точки трассы, более километра отсюда. Что касается длинной Гран-при Сочи, более 5 километров, естественно, будет его трасса в Валентинской долине. Это будет через 3,5 года, уже сейчас. Перед вами Тима Глок на машине, да, еще не совсем российского производства, но это действительно наша команда. Она зарегистрирована под нашей лицензией Международной Федерации Автоспорта. И здесь летняя столица России! Место проведения первого из многих-многих ежегодных фестивалей Формула Сочи. И сейчас на своей квалификации немец с русской душой Тима Глок. Разве может быть иначе человек с таким именем и фамилией? Я вам скажу по секрету, что те подопечные Николай Фоменко, которые вместе с ним участвуют в восстановлении команды, сейчас внимательно смотрит на меня Светлана Стрельникова, аж замерла. Думает, какую же глупость он сейчас скажет. Нет, никакой. Я только скажу, что Тима зовут Тимофеев. Правда ведь в команде, да? А Жерома Еремеев? Ерема и Тима. Два русских пилота. Жером смотрит на меня тоже внимательно. Думает, что он говорит? Вот я после гонки ждет. Сейчас с нами поговорит. Улица Орджоникидзе. После этого поворота и начинается разгон. С заносом выходит на второй передаче. Пол 18 тысяч оборотов, раскручивает свой мотор. Третья, четвертая, пятая. Успевает перейти на шестую и замедляется. Готовясь к опасному развороту. Нет. Не рискует опять, очень хочется ему сохранить машину как единое целое для третьего куска, который мы условно назвали гонкой. Самое главное, практически в воскресенье уже не за горами. Виталий Петров и Себастьян Буйни, представители Рено и Red Bull, соответственно, уже провели по 2 своих заезда. Сейчас второй и у Тима Глока из Маруси Virgin. Тима, который сейчас вновь разгоняется вдоль улицы Орджоникидзе в обратную сторону, возвращаясь сюда, на площадь перед театром. Чуть по-параллельному даже, в стиле Патрика Флодина заламывает свой болид, чтобы вписаться. Скоростной разворот! Какой молодец Тима! Приветствуем его! Он придумал что-то новое. Я надеюсь, что Виталик и Себастьян смотрели сейчас внимательно, что он сделал, потому что им предстоит, скорее всего, повторить это, чтобы быть круче. Ну что ж, я прошу Жером Домброзию. Бельгийский пилот. На протяжении 20 лет не было бельгийских пилотов в Формуле 1, но российских команд вообще не было никогда. И вот два этих фактора воедино. И Жером Домброзио приветствует вас с вами в Сочи. Оно снимается
клево. Впервые вижу настоящего гонщика. Ну что же, он приветствует вас всех, спасибо, что пришли сюда, и будем ждать гонки впереди. On peut parler français. Toi, tu es pas au volant, et pourtant tu es venu. Est-ce que tu tenais personnellement pour saluer votre équipe? Это Формула 24.